Выпала противотуманная фара, которую я клеил 3 года назад стекловолокном и полиэфирной смолой, об этом есть видео. Она бы держалась и дальше, если бы я не придавил сугробом ее зимой. Клеил я ее в прошлый раз очень безобразно, на грязь, на глянец, вот отвалились такие куски. Но 3 года она продержалась, я думаю, это вполне нормально. Туманки не заводские, поэтому посадочных мест каких-то фиксированных у них нету. Я зафиксировал его так саморезом одним, слегка протер от грязи, нанес риску. И теперь несколько этапов вот так склеиваем. Вырезаем кусок стекловолокна, накладываем и сверху наливаем вот этот клеящий состав из полиэфирной смолы и пероксида отвердителя. Размешиваю палочкой для суши. Собственно говоря, вот так получилось с учетом прошлых ошибок. Заклеил в 2 местах. Я думаю, что 3 года еще должно продержаться. Кстати, лак вот с этого места, которое я делал, отвалился. База не отвалилась, точнее эмаль из пузырька, а вот лак отвалился. Соответственно, надо было замотовать эту базу, чтобы лак с нее не отваливался. Видимо, она не располагает нанесение лака сверху. На остальных местах, в принципе, никуда ничего не отлетело. Ну вот, туманка на месте, на все про все у меня ушло 4 часа, наверное. И это из-за того, что температура ниже 20 градусов, долго сох состав клеевой.